Um, tonight was uh, was a team effort. Um, you know, we came into this game tonight, and um, both teams fought hard. Uh, it definitely was um, a hard-fought win. Um, we couldn't really knock too many shots down. Um, we were just fighting. And um, at the end, you know, we, we came through with the dub. But it, uh questions? questions? No. no. All right, man. Если коротко об игре, мы знали, что будет трудная игра. Я считаю, ваша команда перед матчевой интервью сказала о том, что на сегодняшний день по состоянию на сейчас она самая сильная из тех, с кем мы играли. Я смотрел все игры вашей команды, я видел, как вы обыграли будильник. Я очень внимательно изучил манеру игры вашей команды. К сожалению, большому сожалению, сегодня полностью выпал, из игры наш один из основных игроков Бен Макколи. У него повреждение, у него очень сильно болит спина, и он играл на уколе. Причем это его желание, я хотел его оставить сегодня совсем. Он получил очень сильный удар локтем в игре против Литова Сритас. И мы вообще не хотели убрать по большому счету, но зная важность игры и понимая, насколько нам необходима была сегодня победа, он вышел на морально волевых, за что ему большое спасибо. Хочу не отметить ваш зал. Вы знаете, настолько приятно играть, что просто не передать словами. Такой зал есть еще в Николаеве, это правда. Спасибо. Мало того, что вы очень тепло, очень горячо поддерживаете свою команду, вы понимаете в баскетболе. Это большая редкость. И я просто рад за тех людей, за тех ребят, за тех тренеров, которые работают в этой атмосфере. Но, возвращаясь к игре, могу сказать, что мы, к сожалению, не попали очень много своих бросков. То есть то, чего мы себе не позволяем ни в Лиге ВТБ, ни в домашних условиях. Как правило, в вашем зале мы достаточно уверенно бросаем, но, посмотря на статистику, могу вам сказать, что это немножко не наш уровень. Естественно, заслуга ваши игроки, они очень и очень хорошо играли в защите. Мне приятно, что не потерялся игрок, который играл в прошлом году у вас, мой Паша Буренко. Это мой игрок, я его тренирую уже 6 лет. Приятно, что свой отрезок он отыграл на хорошо, поэтому я в этом плане доволен. Что касается нашей самоотдачи, она была на уровне. Наконец-то я добился, что в чемпионате Украины мы отыграли так, как играем в практически во всех играх Лиги ВТБ. Я рад, что сегодня очень уверенно, очень достойно выглядели наши украинцы, наши сборники. Это касается и Липова, в первую очередь, и Глебова, и, конечно, Яковлева. Я во всех интервью подчеркиваю, что Яковлев – это основной игрок нашей команды, это наше самое главное звено, без которого мы, нам было бы очень тяжело. А мне приятно, что Марко Келлинсворд отыграл на своем уровне. Очень много было переживаний. Знаете, когда центровой ростом 2-3, а против него играют 2-20, 2-8, мы однозначно переживали. Но но он на своем уровне, знаете, это показатель профессионализма. Что касается задачи на игру, была задача убрать, вот вошел Питерсон, мы знали, сколько он забивает, мы знали, как он играет, и была задача просто выключить его из игры. Играть 4 на 4 без него. Ну, судя по статистике, нам удалось. 5 очков, 4 подбора для человека, который отыграл 27 минут. Я считаю, это не его уровень, не его показатель. Поэтому в этом плане план на игру был выполнен. По-прежнему мы делаем очень много ошибок э в смене при пик ролла Хотя, если сравнивать эту игру с предыдущими, особенно против Рита, с, скажу вам честно, шажочек маленький, но шажочек вперед мы сделали. У нас после вот этого страшного, как я его называю, тура мы послезавтра играем во Львове, через два дня с будильником будет целая неделя. Я очень рассчитываю эту неделю потратить именно на доработку тех элементов, которые у нас не получаются в защите. Еще раз хочу поблагодарить вас за понимание баскетбола. Хочу пожелать вашей команде удачи, что вы просто молодцы. Спасибо.